меня хронический бронхит. И, конечно же, я мучаюсь затяжным кашлем. Сегодня я вам расскажу о комплексе, который помогает мне справиться с этой проблемой, а также я пью набор этих продуктов в качестве профилактики. Сразу отмечу, что этот набор не рекомендуется употреблять, если есть температура. Если температуры нет, то никаких противопоказаний к употреблению нет. Первый продукт – это Борага и Амарант. Он снимает отечность. При затяжном кашле или постоянном подкашливании у нас происходит отек гортани и бронхов. Так вот, Борага и Амарант помогает снять отечность, которая препятствует отхождению мокроты. Следующий продукт – Иммунобокс. Он действует как бронхомунал, улучшает иммунитет верхних дыхательных путей, обладает противовирусным и противомикробным действием, а также улучшает отхождение мокроты. Следующий продукт – ЭПАМ 900, респираторный. Он также идет для улучшения состояния верхних дыхательных путей, также снимает отек и обладает отхаркивающим действием. Следующий продукт – это чай легкое дыхание. Всегда, когда есть проблемы с отхождением мокроты, нужно увеличивать количество потребляемой жидкости, а также добавлять согревающие чаи. Они облегчают отхождение мокроты, обладают отхаркивающим действием, а также противомикробным действием.